Социалисты Херсонщины поздравляют вас с Днем Конституции. Конституция всегда была основой государственности ее основным законом. В первом универсале, прописанном Грушевским, запрещалась продажа земли превращение ее в товар. Конституция 1996 -го года стала лучшей в Европе. Конституция 2004 -го года заложила основы Парламентско-президентской республики усилило полномочия местного самоуправления. Конституция 1996 -го года и 2004 -го прописаны социалистами. В статье Первой Конституции указано, что Украина есть суверенное социальное государство, но не клановое, не олигархическое. Возвратом к парламентско-президентской форме правления Конституции 2004 -го года ознаменовалось завершение кровавых событий на Майдане — Уничтожение вертикали власти, увеличение прав местного самоуправления основное требование как мятежного востока страны сегодня, так и всей остальной Украины. Мы верим, что вернувшись к основам парламентаризма на путь, прописанный 10 лет назад в Конституции 2004 года, мы больше не допустим создания той вертикали власти, последствия которой мы видим на Востоке и в Крыму. С праздником вас! С Днем Конституции!